Добрый день. Наша фирма Дизельтрак осуществляет ремонт топливной аппаратуры дизельных двигателей Евро-1, Евро-5. Сейчас у нас на стенде ТНВД Volkswagen T4 с двигателем объемом 1,9 литра. Механический ТНВД. После капремонта будем сейчас регулировать его. Также осуществляем ремонт ТНВД Volkswagen T4 объемом 2,5 литра с электронным регулятором. Обращайтесь к нам, будем рады вам помочь.